Всем привет! В сегодняшнем видеоролике я вам покажу относительно свежую новинку от бренда Model Pro в масштабе 1 к 43. И мы рассмотрим очень необычный и интересный советский экспериментальный автобус CAVS 3100 Сибирь. Эта модель появилась в продаже в октябре 2020 года. Ее продают за 6500 рублей. Довольно большая сумма, но смотря с чем сравнивать. Если мы говорим о изделиях из эпоксидной смолы, то зарубежные аналоги стоят значительно дороже, так что это вполне конкурентоспособное изделие. И свой автобус я взял с рук, выменял его на другую модель, которая была в моей коллекции в 2 экземплярах, и этот CAVS я обменял на LiAZ 677M от советского автобуса. Точно такой же автобус, как вы видите на ваших экранах, и как раз с этой моделью мы сравним этот CAVS. И вы спросите, а в чем здесь подвох? Как такую дорогостоящую модель обменяли на более бюджетное изделие? Но этот автобус имеет ряд недостатков. У него отсутствуют лобовые стекла, зеркала заднего вида, стеклоочистители, и также повреждена декаль на передней части. Но в общей сложности эта машина мне обошлась значительно дешевле, чем рыночная стоимость, и меня устроили эти недочеты, и я постараюсь со временем их подправить. Например, остекление вырезать из обычной пленки. Зеркала заднего вида можно подобрать от грузовиков или от аналогичных автобусов. Стеклоочистители, я видел, продаются в наборах фототравления от Петроград. И декали также есть в продаже, как раз зеленые полосочки. Я подберу подходящую по размеру полоску, наклею ее поверх сломанные детали, и впоследствии можно также немножко пройтись лаком на передней части, чтобы не видно было следов ремонта. И получится вполне хорошая модель, которая займет почетное место в моей коллекции. А за полную стоимость, конечно, такой автобус, я думаю, нету смысла приобретать, если вы небольшой поклонник подобной техники. И это довольно легкая модель, потому что корпус здесь сделан из полимера. Если посмотреть на продукцию Model Pro, то у них встречаются очень необычные, интересные, удачные модели, которые можно смело приобретать в коллекцию. Есть машины среднего пошива и есть откровенная халтура. Этот автобус в плане проработки мне очень понравился, но, конечно, здесь очень много вопросов к передаче образа прототипа. И люди сошлись во мнении, что это больше некий собирательный образ, потому что не нашли фотографии конкретного образца, с которого копировалась модель. Есть похожая схема окраски, но у той машины отличается оформление передней части. И в общей сложности было выпущено несколько опытных автобусов, и до наших дней даже что-то сохранилось. Я видел фотографии автобуса на реставрации, и у него было совершенно другое оформление задней части, прямоугольные фонари, здесь они взяты от обычного LiAZ 677. И такой автобус также делала несколько мастерских. Например, была модель у Vector Models, сделанная методом гальванотехники. У Vector более дорогостоящее изделие, хотя качество проработки там уступает этому образцу. И была модель от другой мастерской, уже не вспомню название, но там модель еще дороже, и она продается за 15-20 тысяч рублей, и качество не намного лучше, чем у этого образца, поэтому решился на такую модель, вряд ли ее кто-то когда-то сделает в лучшем исполнении. Если вы посмотрите на оформление передней части, то здесь вполне удачно сделали осветительную технику. На фарах присутствуют рассеиватели, также убрали черные точки. Отлично получились противотуманные фары, их окрасили оранжевым лаком, также установили регистрационные номерные знаки 5622 проба.
И номерной знак, шильдик на крышке капота и маршруты здесь в виде декалей, которые впоследствии покрыли лаком. Также есть небольшие рукоятки на передней части, это отдельные серебристые элементы, отдельная дверная ручка на водительской двери. Панель приборов здесь окрасили, но почему-то все органы управления здесь начертили черной краской. Можно было нанести декали, хотя бы на спидометр и тахометр. И, возможно, впоследствии я сюда наклею декали, все равно отсутствует лобовое стекло и есть доступ в кабину. Окрашено сиденье, также окрашен кожух двигателя, есть стеклышки, которые огораживают рабочее место водителя от салона автобуса. Здесь довольно хорошо проработан салон, каждое сиденье отдельное, оно окрашено, также окрасили серебристой краской металлические части поручней. И если вы посмотрите, то здесь также присутствует расшивка на внутренней части двери, это несомненный плюс. И если вы посмотрите на оформление задней части, то здесь тоже прозрачные фонари, есть габаритные огни сверху и установили задний регистрационный номерной знак. А катафоты здесь почему-то забыли обозначить, просто наклеили зеленую декаль. Но опять же можно подобрать небольшие отражатели из набора фототравления. Также с правой стороны здесь присутствуют надписи «Выход» и «Вход». И было также много претензий по поводу остекления у этого автобуса. Я не вижу здесь проблем. Если, например, посмотреть на модели от Neo Scale Models, то у их автобусов точно такая же тонкая пленочка. И, на мой взгляд, такое решение смотрится лучше, чем на автобусе PASS от Model Pro. У них остекление из толстого прозрачного полимера, оно мутноватое и выглядит на эту цену не совсем презентабельно. А здесь стеклышки издалека смотрятся очень реалистично, и также здесь аккуратно нанесли серебристой краской форточки. Это тоже несомненный плюс. И у этого автобуса довольно просто сделана нижняя часть. Есть некая имитация заднего моста, карданный вал, также передний мост, сделали серебристую выхлопную трубу, и также, скорее всего, это топливный бак, и других элементов здесь нет. И нижняя планочка здесь крепится на винтах, но она вклеена, потому что я пытался ее отсоединить, выкрутив винты, она не поддавалась и сидит здесь очень плотно. Так что вот такой симпатичный автобус, который нуждается в доработке, но, повторюсь, со временем я отремонтирую этот автобус, и он, возможно, также появится в каких-нибудь сравнительных рубриках. И давайте для сравнения в этом видеоролике я вам покажу старую модель от советского автобуса. Возможно, у вас тоже есть такая масштабная копия. И такой ЛиАЗ также выходил в рамках журнальной серии «Наши автобусы», и, по-моему, там выходила точно такая же металлическая модель. Напишите в комментариях, кто знает, потому что за современной журнальной серией я не особо слежу. И как раз если вы посмотрите на модель от Совы, то здесь намного проще сделано остекление. Также вид портят очень толстые перемычки, и здесь получается стеклышко, это просто сплошная прозрачная планка, которая утоплена, и получается очень здесь некрасиво сделан вот такой бортик, который тоже портит вид. На более современных моделях, конечно, делают стеклышки ванночкой, которые идут за подлицо вместе с уплотнением, а это признак именно модели того раннего периода. И, в принципе, такие же решения были на ранней продукции Classic Bus. Также можно посмотреть, как сделана нижняя часть на модели ЛиАЗ. Здесь чуть лучше проработка, уже схематически изобразили и раздаточную коробку, и другие элементы, радиатор охлаждения, но тоже они не окрашены, и можно было на этой модели их реализовать немножко лучше. И давайте покажу вам для сравнения,
как нижняя часть выглядит на автобусе КАВС. Но опять же, здесь мало кто видел, как она должна быть реализована на настоящем автобусе, и я не нашел ни одной фотографии в сети автобуса КАВС снизу, поэтому сложно судить, насколько хорошо сделана эта модель. Конечно, для изделия из эпоксидной смолы это вполне хорошая, удачная масштабная копия, но опять же повторюсь, в этом ценовом сегменте модели можно найти значительно лучше. И здесь также, если вы посмотрите, немножко отличаются покрышки от модели Совы, и здесь чуть изменили протектор. На автобусе ЛиАЗ он совершенно не похож на настоящий, но колесики тоже здесь ходят восьмерками. Вот такой автобус, который я хотел вам показать в сегодняшнем видеоролике, и напишите ваш комментарий, понравилась ли вам данная масштабная копия, что вы думаете о продукции Model Pro. Есть ли в вашей коллекции какие-нибудь модели от этого бренда, и напишите в комментариях, хотели бы вы увидеть еще другие модели от Model Pro, которые есть в моей коллекции. Поддержите видеоролик лайком, вступайте в мои группы в социальных сетях, ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик и также подписывайтесь на мой второй канал, там тоже регулярно выкладываются самые разнообразные видеоролики. А на сегодня это все, до новых встреч, пока!